Дорогие жители города Якутска, гости нашей столицы, уважаемые родители, приглашаем вас и ваших детей посетить международную ярмарку «Книжный ветер», которая пройдет 27-28 июня в городе Якутске на площади Орджоникидзе. Ваших детей ждут интересные игры, викторины, мастер-классы и, самое главное, книжные новинки от федеральных и региональных издательств, которые вы не найдете в книжных магазинах. Приходите обязательно с вашими детьми, возраст от 0 и выше, научите ваших детей любить книги, любить читать, сделайте вклад в их развитие в будущем.